Когда я думал, что достиг самого дна, снизу постучали. Этот афоризм часто воспринимают как шутку, но в нем скрыта глубокая философия о человеческой стойкости, бесконечности падения и о том, что даже в самой безнадежной ситуации может найтись новый поворот. Стук из бездны. Виктор сидел на полу своей пустой квартиры. Это был финал. Его бизнес прогорел, долги превысили стоимость почки, а друзья испарились вместе с последним миллионом на счету. У него не осталось ничего, даже электричество отключили за неуплату. Он чувствовал, что это и есть то самое дно. Ниже падать некуда. Вакуум. Пустота. Конец. Он закрыл глаза, готовясь окончательно сдаться меланхолии, как вдруг тук-тук-тук. Звук шел не от двери и не из окна. Он шел снизу. Прямо из-под паркета. Виктор замер. Внизу, под ним, были только бетонные перекрытия и подвал, в который никто не заходил десятилетиями. Стук повторился, настойчивый, ритмичный, почти требовательный. Дрожащими руками Виктор отодвинул старый ковер и нашел расшатанную доску. Под ней обнаружился узкий лаз, о котором он, прожив здесь 10 лет, даже не подозревал. Любопытство оказалось сильнее отчаяния. Он зажег огарок свечи и спустился вниз. Там, в крошечной каморке, заваленной старыми газетами и чертежами, сидел человек. Он был невероятно стар, в очках с толстыми стеклами, и что-то увлеченно записывал в тетрадь. Сосед. Старик поднял глаза. «Помоги-ка мне с этой формулой. Я тут застрял на расчете вероятности чуда в условиях абсолютной нищеты». Виктор опешил. «Вы кто? Что вы здесь делаете?» Я думал, я один на самом дне». Старик рассмеялся, и этот смех прозвучал как звон разбитого хрусталя. «Молодой человек, дно — это не тупик. Это фундамент. Пока ты думал, что все кончено, ты просто смотрел в потолок, а я здесь, снизу, строю систему, которая перевернет весь этот город. Когда человеку нечего терять, он становится самым опасным существом в мире, он становится свободным». Старик протянул ему тетрадь. Там были схемы, которые Виктор, как бывший инженер, узнал мгновенно. Это была технология очистки воды, которую он сам пытался разработать в юности, но бросил ради легких денег в продажах. «Ты пришел сюда, потому что тебе было плохо», — сказал старик, снова взяв молоток и постучав по трубе. «А теперь возьми карандаш. Мы начинаем копать в обратную сторону». В ту ночь Виктор понял, когда снизу стучат, это не всегда означает, что падение продолжается. Иногда это просто знак того, что ты не один, и пришло время строить новый путь, там, где другие видят только темноту.